Итак, всем снова приветики. Как говорится... Грюн взволнован, я должен его проверить. Ладно, хорошо, проверю. Так вот, всем доброго времени суток. С вами, как всегда, я Дезерсир. Надеюсь, что у нас будет что-то новенькое, как я обещал вам проверить эту планетку. Я ее проверил. На планете Капек я обнаружил очень много нулевого элемента, что определенно было круто. Ладненько, давайте перед тем, как куда-то идти, проверим Грюнта, раз он так взволнован. Инженерная палуба. И налево. Что же беспокоит нашего здоровяка? Chamber said you're tearing up the place. Something wrong? Something is wrong, Shepard. I feel wrong. Tense. I just want to kill something with my hands. More so than usual. Like it's not my choice. Like I just want to... I don't know. See? Why do that? What's wrong? Okir didn't imprint anything to help you figure this out? I see pictures of old battles. Voices of warlords. But this is a blood haze in my head. I want control. When we're moving, fighting, I focus. But here, my blood screams, my plates itch, and even you are just noise. I'm tank-born. What is this? Edie, anything in your files about Krogan diseases that could cause this? Cerberus has a number of autopsies on file, but nothing on a living Krogan of this age and situation. Krogan are reluctant to share medical records. My people were defeated by doctors and labs. They will never let stuff like that leave the homeworld to Chunka. Joker can get us to the Krogan homeworld. I need everyone at their best. Thank you, Shepard. I don't like this. Fury is my choice, not a sickness. Ну да. Ну да. Have time now, Shepard. I need to deal with this. I'm listening. What's the issue? Something is wrong, Shepard. I feel wrong. More so. See? Понятно. Here, Krogan probably starts more aggressive than most. I'm not seeing this as a particularly big shift. Doesn't matter if it's normal. I'm not used to this noise. I want control. I'm tank born. Don't know if I can help, Grunt. Sounds like we need one of your kind to Most off-world Krogan are warriors. Doctors don't leave the homeworld to Chunka. I won't ask you to go there. I will control this. Joker can get us to the Krogan Thank you, Shepard. Ну, короче говоря, да. Нам нужно отправиться на родную планету Кроганов и поговорить, собственно, с главным Кроганом, кто бы он ни был. Боевая информация. Даже не знаю, хотел бы я сделать сейчас повелителя, но... Ну, ладно. I don't know what to feel about Grunt. My psych reports were for Okir. We have no guarantees that Grunt is mentally stable. I get the feeling he just doesn't care about anything, including who lives or dies. Don't worry, Kelly. I wouldn't let him touch you. If there's any touching being done, you'd better be involved. Anyway, what's up? That'll be all. It's always nice chatting with you. Окей. Ладно, бежим дальше. Надеемся на то, что Морда хочет сказать мне что-то реально дельное. Shepard, important news. No, you're busy. Have to deal with the collectors. Planning attack. Too important to wait. Just receiving data. Still processing, analyzing likely scenarios. Not sure how to begin. Too much intel. You remember our talk? My work on genophage modification? Why don't you refresh my memory? Personally, led a team, created new version of genophage, released it onto Chunka, other colonies. Restabilized Krogan population. Nice job. I can see why Cerberus brought you on board. Very difficult, yes. Complex work to stabilize population. Mistake could have wiped out species. Glad to see you understand. Had to be done. So what does your old job have to do with needing my help? Blood Pack mercenaries captured former team member. Malin, last seen on Tuchanka, might torture him, make an example. Recovering Malin would be a personal favor to me. Do you think they found out your team updated the genophage? Unclear. No way to determine until we get to Tuchanka. We'll go to Tuchanka and see if we can find your team member. Appreciate it. My assistant, my... Student, want to see him safe.
Malin last seen outside Erdnot territory. Scouts might have seen Blood Pack. Talk to them or Clan Chief. Ну, собственно, у нас теперь два задания на Тучанке. Я думаю, что мы действительно туда слетаем, посмотрим, что там можно сделать. Если что-то получится, то мы это сделаем. Ну, а пока... А пока мы будем проходить все дальше и дальше. Да вы издеваетесь! Ты можешь мне сразу сказать, что, допустим, Джек, Морда, еще кто-то решил поговорить со мной, и чтобы я сразу съездил и посмотрел? Ну да ладно. А то, можно сказать, я только собираюсь куда-то отправиться, и вдруг мне кто-то говорит, что, видите ли, я хочу туда-то, туда-то. Ладно. И что же мне хочешь сказать ты? I got thoughts, like little bugs crawling in and out of my head. I can't stop them. Допустим. You know I have a history with Cerberus. You know how far back it goes? I'll listen to anything you have to say, Jack. Your pal, the elusive man? Never seen him before, but Cerberus raised me. First thing I remember is my cell door in a Cerberus base. They did experiments, drugged me, tortured me. Whatever chance I had to be normal, they stole it by trying to turn me into some superbiotic. The doctors, the other kids, every one of them hated me. They let me suffer. What did they hope to gain by torturing a little girl? It was something about pain breaking down mental barriers and how it might clear the way for a more biotic power. I'm sure there was a payoff due at some point, but I wasn't gonna see it. I was wired up in a cell. They tortured you just to see if they could make a strong biotic? That's it? Wasn't in a position to ask, Shepard. All I know is a little girl crying in a cell, begging for the pain to stop. You love the power they gave you. They never gave me a choice. How did you get out of there? There was some kind of emergency, and I made a break for it. The other kids came out of their cells and attacked me. So did the guards. I just killed everything in my way and ran. Guess my biotics had developed faster than they thought. I managed to get a shuttle off the ground. Drifted until a freighter picked me up. The crew used me, then sold me. That's my uplifting escape story. There were other children in the base? I didn't know much about them. I was kept separate. They hated me just like everyone else there. When I broke out, I had to fight through them all. I showed them, but there's a loose end I need to deal with. You're absolutely certain that Cerberus was running the facility? I was a kid, but I wasn't dumb. I know how to listen. It was Cerberus. Don't care how far down the chain it was. They thought they were so clever. Turns out, mess with someone's head enough and you can turn a scared kid into an all-powerful bitch. Fucking idiots. I'm going to talk to the elusive man and he'd better have some answers. He'll just deny everything. That's not what I'm after anyway. I found the coordinates in your files. I want to go to the Telton facility on Pragya where they tortured and drugged me. I want to go to the center of the place, my cell. I want to deploy a big fucking bomb, and I want to watch from orbit when it goes. Attacking our allies is going to derail our mission. Not a smart move. The files say it was shut down after my escape. It's been abandoned for years. They going to care if I blow up a garbage dump? You've lived with this your whole life. Why do this now? Like I said, I found the coordinates in your files. You can't expect me to just sit on information like that. I'll set a course for Pragya. I owe you, Shepard. Ну что ж, надо уважать желания наших сатимейтов, так сказать. So, Kenneth, did you know we've got a crazy woman squatting down in the subdeck? What? If she touches anything, I'll kill her. Oh, and the only thing she wears from her waist up is tattoos. Oh, maybe I should go down and welcome her aboard. And she's a murderer, has biotic powers that could crush you with a blink, hates everyone in Cerberus. Damn it, girl, stop toying with me. Сначала сообщает плохую новость, потом хорошую, потом снова плохую. Да, девушки так умеют. Ладно, давайте наверх. Сохраняемся и думаем, куда нам, собственно, лететь дальше. Так, ретранслятор. Теперь здесь все исследовано. Так, помочь Джек. Нубийский простор. Опять новая планета, опять нужно будет потом ее исследовать после того, как я закончу эту серию.
Так, ладно. Я вам обещал смотаться вот сюда, так что поехали. Тем более, что здесь сразу несколько интересных аномалий, насколько я помню. Все это уже давно изучено, просканировано, так что все круто. Давайте слетаем на Таллаву и посмотрим, что там за аномалия. Потом на Сальвейк. Кстати говоря, помнится, была написана такая мелодия довольно-таки интересная, которая так и называлась Сальвейк. Ну ладно. Поверхность Тайтуса представляет собой огромную пустыню, состоящую из белых калиевых солей и рыжих оксидов железа. Тайтус расположен достаточно далеко от звезды, поэтому температура на его поверхности вполне сносная. Несмотря на то, что в его атмосфере есть лишь намек на двуокись углерода и кислород, криминальное сообщество систем Терминуса не гнушается использовать Тайтус для создания промежуточных баз. Иногда над планетой пролетают турианские патрули, занимающиеся профилактикой побегов из тюрем Майтрума. Рекомендация: вблизи Тайтуса замечены незарегистрированные корабли. Гражданским лицам не рекомендуется посещать планету. Итак, на время сканирования поверхности были обнаружены признаки присутствия незарегистрированного тяжелого робота Эмир. Возможно, собственность пиратов. Робот не функционирует, но постоянно повторяет сообщение, неопознанное как сигнал бедствия. Сканирование ресурсов показало большие залежи минералов, скрытые под толстым слоем плотного камня. Надеюсь, это что-то на... надеюсь, это задание не пешком. Такие меня уже немножко утомили. Хочется, так сказать, покататься. Но нет, это задание пешком. Обидно на самом деле. Как всегда, берем наших интересных ребят и поехали. Я пока уровень не получил, значит, и они тоже. Красиво, зелененько все. Мне нравится. Так. Проверять работающего робота. Давайте сначала прочитаем блок данных. Я заплатил Хароту хорошие деньги за этот кусок. Сбой сигнала, ошибка. Обнаружил большие запасы ископаемых на планете, но утечка памяти. Я сказал, хорошо, из этой штуки хлещет, как из волоса после кружки ренкола. Но я как-нибудь справлюсь. Так, я взлетел и оставил след из энергетических ячеек, идущий от места, где я выгрузил робота на полученное повреждение пакет просьбы повторить, а чтобы хоть сдвинуться с места, а теперь критическая ошибка, даже не шевелится, треклятый элкорский жулик. Батарея. Кусок... сигнал утерян. Установить питание. Ладно, мне в любом случае дадут установить питание. Что-то я просто промахнулся немножечко. Так бывает иногда. Так, дверки. Где дверь? Давайте вот это пока установим. Дверка. И с этим. Замечательно. Привет, кусок гов... ладно. Этот робот нам решил помочь. Круто. Блин, а энергия у него довольно сильно тратится. Но то, что робот на нашей стороне, это прям таки круто. Знаете, это прям внушает доверие. Я нашел еще одну батарею. Кажется, он сейчас опять отрубится. Как хорошо, заботливо расположены батареи прямо рядом
с местом его отключения. Знаете, почему не отрубаются так остальные роботы, которых я встречаю? Было бы прикольно, если бы, знаете, вы так сражаетесь с роботом, он и отрубился. Но это работает только здесь. Окей. Так, видимо, он сейчас опять отрубится, а мне нужно будет... О, вараны. Так, вараны... Лучше переключить на огонь, по-моему. То есть вы не хотите мне помогать, да? Ладно, ладно, друзья, я это припомню. Так, я так понимаю, что батарея находится, ну, естественно, где бы она еще могла находиться? Просто бежим обратно к нашему здоровяку. Вставляем батарейку, радуемся жизни, собственно говоря. И, кстати, сохраниться здесь нельзя. Обидно. Кстати говоря, почему бы не дать нашему Грюнтычу хорошее оружие? Ну, а тебе, в принципе, и так нормально. Я вижу еще одну батарею. Черт, предположил, что этот медленный робот будет долго идти. Черт, это будет длинная серия. Ну, зато весело, у нас свой личный робот. Прикольно же. Давай, шмаляй там по камням, все дела. Энергия, когда он стоит и стреляет, не тратится. Ой, кажется, робот злится. Робот разозлился на то, что... Оу. Ау! Робот, ты дурак! Ну ладно, хоть ресурсы достали. 5000 платины. Уе! Круто! Получен большой запас минералов. Эвакуация опыта и мир невозможно. Получено опыта, получено кредитов и получено платины. Замечательно. Это, я думал, эта миссия будет дольше, но, видите, это прикольно. Робот даже там позлился немножко, что у него не получилось раздолбать все с первого раза. Ну, а видимо, наемника, который страдал фигнёй, скушали вараны, наверное. Прикольно, чё. Commander, I think you'll want to talk to Garrus. How may I help you, Commander? That'll be all. I'll be here if you need anything. Полагаю, я захочу пообщаться с Гаррусом, ты так думаешь? Ну ладно, поехали, пообщаемся с Гаррусом, если ты так считаешь. Помните, Гаррус просил найти кого-то из его отряда? Yes. If I hadn't joined Cerberus, I'd be abducted by the collectors right now. Wow. You really dodged a bullet. Yeah, I couldn't take that. They creep the hell out of me. Ну что ты хотела? Ладно, давайте побежим дальше. Shepard, I'm glad you came by. I've got something. I may need your help. You remember Sidonis, the one who betrayed my team? I found a lead on him. There's a specialist on the Citadel, name's Fade. He's an expert at helping people disappear. Sidonis was seen with him. What happened? How did Sidonis betray your team? He tipped off the Mercs, told them where our base was. He drew me out with a false job, then let the Mercs hit my team. My men weren't prepared. They tried to hold them off. By the time I got back, there were only two survivors. They didn't last long. All 10 of them dead. Because of him.
What are you planning to do when you find him? You humans have a saying, an eye for an eye, a life for a life. He owes me 10 lives, and I plan to collect. You sure that's how you want to play it? I'm sure. I don't need you to agree with me, but I'd like your help. Where do we find Fade? I've arranged a meeting. We'll meet him in a warehouse near the Neon Markets down on Zakara Ward. Thanks, Shepard. I appreciate you taking the time to help me. Ну да. Кстати, давайте заглянем кое-кому, кому уже давно не заглядывали. Думаю, она будет не против. Тем более, что там можно даже коктейльчик смешать. Правда, пить его стоит ли? Думаю, нет. Ладно. Hey, Shepard. This one security guy keeps staring at me. I think his name is Bert. I'm used to being watched by security, but they're usually staring at my eyes or watching my hands. I might have to start cloaking through the CIC from now on. I usually travel hidden away in cargo bays. It's nice to be able to look out a window for a change. Mess Sergeant Gardner might just be an evil genius. Emphasis on the evil. The food's gotten better lately, though. I guess his reputation will take time to heal. Come back later. I'm sure I'll have more to talk about. Ну, иногда они повторяются. Ладно, давайте зайдем уже на следующее задание. Хотя, думаю, можно сделать его и попозже. Ну, непрочитанных сообщений больше вроде бы нету. Ну, можно, кстати, повеселиться с нашим дорогим другом, Джокером. Возможно, они с Сузи что-нибудь запланировали интересное. Ну, мало ли. Commander. I assume everything's going well up here? Good for now. Fractured my thumb on the mute, but I think I made my point. That's it for now. See you, Commander. Yes, Shepard. I want to know more about you. Do you have a specific inquiry? How are you getting along with Joker? Mr. Moreau does not trust me. It offends him that I am installed aboard his ship's computers. Yeah, the last Normandy did just fine without an AI reminding me the airlock is ajar. That's all for now. Logging you out, Shepard. Ясно. Ну, собственно, здесь ничего такого особо нету. Ладненько, давайте тогда мы просто возьмем и пойдем все-таки на задание какое-нибудь, ну или хотя бы просто прилетимся, посмотрим, что у нас вообще нового появилось. Жалко, что нам, кстати, не удалось извлечь робота, было бы прикольно. Было бы очень прикольно. Ну что ж, летим на Сальвейк тогда. Сальвейк ждет нас. Аномалия. Суртур. Вход на орбиту. А, я все-таки туда залетел, куда надо, да? И да, наконец-то исчерпано. Приземляемся. Блин, я забыл прочитать, что же здесь происходит. Ну да ладно. В общем, мы летим, как всегда, и будем пешком выходить. Так что... Думаю, что все будет хорошо. Ну, по крайней мере, хотелось бы на это надеяться. Черт, ведь я даже не знаю, что здесь происходит. Кстати, сохраняться я здесь не могу. И прилетел я сюда один. Где моя команда? Вообще-то все плохо. Ладно, надо было прочитать, что здесь происходит. Ну да ладно, уже поздно. Центральный. Окей. Станция, видимо, не хочет, чтобы я сюда попадал. А ну-ка опустить. Щиты, барьеры она мне тут будет, видите ли. Так. Переключатель.
Внимание, генератор перегревается. Холодильный агрегат работает с обычными настройками. Невозможно включить щит. Генератор отключен. Генератор щита работает на полную мощность. Замечательно. И вот теперь, видимо, можно исключить наконец-то щит. Ну, естественно, мне никто не даст сделать это просто так. А хрен его знает, что это за штука. Это сюда. Это все-таки вот сюда. Сюда и сюда. Восстановлен магнитный щит, надежно защищающий колонию на Синмаре от воздействия солнца. Колонисты перевели награду на ваш счет. А, вот в чем проблема. Здесь всего-то надо было восстановить просто подачу питания для щита, который помогал им не умирать от солнца. Ну, точнее, от радиоактивного эффекта, видимо, этого солнца. Сейчас мы прочитаем, в принципе, там должно это быть написано. Опять. Да я уж понял. Что там опять нужно призраку? Хотя, знаете, я думаю, на этом можно сегодня серию и закончить. Ну, потому что смысл как бы... Ладно, в общем, всем удачи и спасибо. Пока-пока, дорогие друзья. Ну, а в следующей серии мы узнаем, что же нужно призраку снова от нас.